По традиции, друзья, на новогодние праздники заезжаю на таежную избушку, на таежную небольшую речку. И в этом году традиции не изменяем. Хотя, ребят, вот только сегодня у нас спали морозы. Вчера еще было минус 30, сегодня 14. Ну а так вот все новогодние каникулы. Ночью под утро 40, днем 33, 35, 30 градусов. Вот такие, ребята, у нас были температуры. К сожалению, большие планы были и с семьей выехать, порыбачить и в гости скататься. Ну, короче, просидели дома, ребята. Вот сегодня 8 января. Вчера было Рождество. Я уезжаю, ребята. Прошел уже порядком, прошел деревню. Прошел уже пару кварталок. Заканчиваются поля, ребята, и я захожу сейчас в лес. Фух, красота, аж дышится, ребят, так спокойно, потому что, блин, ну вот выходил там в магазин, выходил там собаку покормить, там, блин, ну такой морозина, конечно, блин, стоял тяжелый, а сейчас прям задышал. Красота, в общем, ребят. Ну что, иду по буранке, буранка, ребята, есть. Ну, понятно, что сейчас морозы стояли, снега не было. Когда ее набили, непонятно. Ну а так в каждой кварталке, так скажем, такие просеки. Буранки есть, охотники заезжают, соответственно, катаются. Ну как катаются, катались, потому что снега до сих пор нету. Вот 8 января, ребят, 24 года. Мне кажется, на хорошей бодрой Нивы или там УАЗики на хороших колесах можно еще по полю проехать. Короче, не знаю. Чтобы вы понимали, вот ну, почти по колено местами. Ну, остановился чай попить, ребят. Передохнуть немножко. Потому что умотал по деревне, не туда заехал. Собаки накинулись. И, короче, по отворотку пролетел. Уехал почти до конца, потом понимаю, что не туда еду. Ну, в общем, пью чай, ребят, и вперед. Время 10 утра. Порядком 20 километров от дома заезжать. Короче, такие дела. Ну, думал, уже в этом году не получится. Ну, в общем, традиция есть традиция, ребята. Если на новогодние праздники я туда еду каждый год, так что надо делать. Если на майские праздники я на острове, значит надо делать, несмотря на погоду. В общем, заезжаем. Попью чаю, ребята, и дальше. Сейчас уже поля заканчиваются. Буду заходить в бор. Немножко по бору, и уже потом болотины пойдут. Иду на избу. Ну, еще раз говорю, изба проходная. И я уже много раз там был, возле избы хороших дров нету. Уверен, что в избе дров нету. У меня с собой пила, топор. Надо на бору остановиться и пильнуть, ребята, себе дров на ночь. Ну и если кто-то хочет посмотреть там какую-то рыбалку, то, ребят, сразу перематывайте или вообще включайте это видео, потому что я еду туда, ребят, так отдохнуть в одного, так сказать, набраться сил на вот этот сезон и просто побыть одному. Потому что реально, во-первых, эти праздники у меня не удались. Этот Новый год вообще был стрёмный. Изначально вот все морозы стояли, никуда не поехать, хотя такие планы были. Потом траванулся что-то и по телевизору ничего не показывают. Полный бред, короче, провалялся как дурак. Вот. Ну, рыбалка будет, ребят. Рыбалка какая-никакая. В данной реке есть хариус, а у нас с ним очень плохо. То вот охота поймать, ребят, хотя бы на жарежку пару хвостиков. Взял с собой донок, взял с собой пару экранов. Рядом яма. Ну, на удочку стоять я не буду, морозится. Сидеть там, хотя тепло. Ну, донки покидаем, ребят. В прошлом году я ставил там комбайны, поймал там я 2-3 штучек. Позапрошлом году я ставил 2 экрана. У меня попался вот такой хороший хариус. Я вечером сделал скоросолку. Ну, в общем, посмотрим, что в этом году будет. Хотя вчера было минус 30, а сегодня 14 градусов. Перепады очень жесткие. Попил чаю, ребят, продолжаю движение.
Балаклаву снял, потому что здесь уже такой скорости нету. Да и неудобно в ней, борода чешется. Вроде как стою, ветра нету, но верхушки качаются, походу верховой, а ветер идет и снег осыпается. Поехали. Очень красиво, конечно, друзья. Смотрите, такая и изморозь, и снега очень много на деревьях. А куда я еду, ребят, там очень красиво. Туда только стоит именно за этим съездить, потому что красота там. Но опять же, понимание, ребята, есть небольшое. Как минимум, это не близко. Еду в одного и нету связи, ребят. Как Буранка хоть и есть, выйти можно, но 20 километров пешком, 20 плюс. Такое себе удовольствие, конечно. Так что аккуратно, не спешонько. В лесу надо размеренно быть. Балдеть, как говорится. Наблюдать за красотой, но и опять же быть аккуратно. Потому что еду в одного. Прошел еще кое-какое расстояние, ребята. Уже снегоходная Буранка превратилась просто в одну маленькую колею. И то это не от снегохода, от мотособаки, я так понимаю. Снегоходная Буранка ушла туда, в сторону. Очень много заячьих следов. Вообще много. Ну понятно, что и свежие, и старые. Просто охотники жалуются, зайца мало. Ну, по следам я бы не сказал. Заяц есть. Видать, Морозов он сейчас активно перемещался. Ну, вот одна Буранка, и то старая. Одна колья, я бы и так сказал. Я дошел до бора. Вот сосновый бор. Здесь растут белые грибы. Да, я так сейчас понимаю, что никого там не было на новогодних праздниках. Ну понятно, кто в 40 градусов поедет. На реке, наверное, все 43 с утра стоят, 44. В общем, как и сказал, ребят, надо найти сушину какой-нибудь. Тут бор редкий такой. Я, наверное, скорее всего заеду прямо на технике и вот так похожу, посмотрю. Пильнем какую-нибудь сушину. У меня хоть и сани с собой, но там есть вещи какие-никакие. Там спальник, пила, бур, бензин. А вот модуль, ребята, свободный. В принципе, я его использую как сани. Можно сюда нагрузиться, чтобы не перегружать, сейчас ничего не выдумывать. Будет намного круче. Дурное самочувствие, ребят. Во-первых, говорю, траванулся. Что-то так мне прихватило. Ну и не знаю. Понятное дело, что это в хорошую пользу. С 31-го, ребят, уже я не курю. Сегодня у нас 8-е. Организм чувствуется, прям что-то с ним происходит. Кислород дается по-своему. Сейчас поднял рябчика. Прям с Буранки. Все равно уняться. Холодно, видать, еще. Или они не поняли, что немножко потеплело. Ладно, ребят. Делюсь своими впечатлениями, потому что, блин, реально целая неделя просто вышел из строя нафиг. Планы были грандиозные, потому что у меня сейчас скоро не переезд, а уезд, так скажем. Намечается хорошая рыбалка, хороший отдых и очень далеко. И вот я хотел как раз подвигаться. И жалко, что вот с семьей не выехал, потому что мы очень планировали специально. Ладно, поехали, сейчас заеду прям в лес. Так, нам бы, конечно, по лесу тут не кататься, поближе бы что найти. Там, смотрю, что-то завалено. Какую-нибудь такую хорошенькую. Потому что там на зимовье, блин, полоса еще свежая. Печка хреновенькая. Вон сушинка.
Соответственно, дрова нужны такие качественные. Ну и ночью 20 градусов мороза, что никто не отменял. Так что сейчас что-нибудь найдем. Не заводил, конечно, я давно уже ее. Безотказно, ребята. Ну вот, ребятки, пильнул дровишек немножко. Блин, вот и комлик деловато, короеды съели. Дальше вроде ничего. У меня получается перемешку, если что там сырое что-нибудь пильнем. А так вот нормально. Ну все, прям дальше. О, ребята. И даже мотособачка и то ушла куда-то в лес. Будем топтать дорогу по самые сани. Как раз нагрузил еще, блин, ё-моё. Я-то думал, буранка будет готова. Ладно, что, нам не привыкать, как говорится. Нам дороги не нужны, буранки. Мы сами себе сделаем. Все, поползли в болото. Что-то рябчиков мало вообще. Добрался до реки, ребята, до омута, ну до ямы. Чтобы вы понимали, местами здесь речка можно перепрыгнуть, а здесь в данном месте такая хорошая ширина. Здесь очень много раньше рыбачили. Почему-то, не знаю, как года 4, наверное, здесь уже рыбалки не стало. Но ельца очень много было, окуня ловили. Потом что-то случилось такое непонятное. Ну, места красивые очень, ребята.
И, короче, никого здесь не было. Года уже давно. Мне кажется, там какие-то то ли лунки, то ли торосы непонятные. Но мне так кажется, что здесь рыбачили еще по первому льду и заезжали то ли на каракатах, то ли на уазиках, на нивах. Потому что такие, видно, бурулаки где-то, видно, застревали. Короче, и снега не особо много, еще не перемело. И, блин, в колеи вот эти заезжаешь, заваливаешься. А так шикарно. Но никого не было. До избы я еще не добрался. Отсюда где-то до избы километр, ребята. Соответственно, хочу изначально выставиться. Как и сказал, у меня доночки. Сейчас покажу, какие. На червя. Червь сохранился еще с осени. Червь свой. Ну и, короче, и кранчики. Там 2 штучки. Чисто так скажем. Если пару хвостов на жарку поймаем, будет клево. А так допер, ребята. Вон сколько снега накидало, блин. Пухлый снег. Вон, дорогу сделал. Так. Сказал бедняк. Начинаем, ребята. Так. Чай пить будем потом. Поставим донки. В общем, донка состоит, ребята, в чем? Это старые жерлицы. Все то же самое, только оснащение, ребят, смотрите какое. Получается поводок сантиметров 50 на вертлюге. Там основная леска идет от жерлиц, там 0,35, я даже их не менял. Ну и поводок 0,2 поставил. И вот такой крючок с длинным цевьем, как бы не маленький. Я обычно на реке не на этой рыбачу такими снастями. Лещ, ясь, налим, окунь. В общем, все, плотва попадается. Ну, а хариус тоже, почему и нет. Вот у меня их здесь 10 штучек. Сейчас мы их берем и ставим. Есть такое дело. Шуруповерт я взял. В сумку холодильник засунул с дому, потому что там тепло, чтобы не замерз. Так, черви с собой. Ну, сейчас шнек и... еще надо шумовку достать. Шнек и жерлицы. Так, классно, ребята. Видите, с таким каном, хотел сказать каном, кофром, в принципе, все умещается. Очень удобно. Такой наивный, иду ставить снасти. А вдруг там с избой какая-нибудь проблема. Всякое бывает. Сжечь могут по пьяни. Или еще что-нибудь. Печки нету. Фига, вода упала. Такая ступень из-под льда, ребят. Смотрите, как замерзала. Так, ну что, привет, речка. Вот сам эпицентр. Там впадает ручей. В общем, не, старые лунки есть. Вот это, допустим. Вода выходила. Палочка, это уже признак. Так, там сужение. Здесь сужение. Здесь расширение. 10 донок. 3 на сужение. Ставим 3 на сужение выше по течению. И 4 получается посередине. Все. Вот примерно от этой палочки начинаем. Наших городских. Поближе к деревне браться. Как-то так. Попробуем найти харизишку.
Ну, может и илец попасться, и плотва, все что угодно. Первая есть. Вторая какая-то грязная, блин. Грязный лед, что ли. Так, и третья там. Так, друзья, что, поехали? Шнек на 150. Ну, у меня другого нету. Я имею в виду под шуруповерт. Чистим муночку. Берем нашу доночку. Так. Сразу сейчас промерюсь, сколько здесь глубина. Флажочек. Все, короче, ребят, как обычно. Как обычный жалец. Ну, поклевку показывают, ребят. Так, примеряюсь. Не особо, конечно, глубоко, но глубина есть. В принципе, достаточно. Грузило, ребята, ложу на дно. Тупо на дно. Флажок здесь вообще не подогнут. Получается, сопротивления никаких нету. Малейшая поклевка должна показать. Ну, опять же, какая рыба. Так, ну, с-подо льда где-то, ребят, не знаю, может, метр здесь. Ну, короче, надо везде посмотреть, попробовать. Если у нас где-то будет поклевки чаще, потому что сюда будем ездить, проверять, то будем перебуривать. Проблем-то нету. Так. Ну и червячка, ребята. Червячка. Может, даже ни одного. Хариус, потому что рыба жадная. Так. После езды, ребят, руки потряхивают, блин, от вибрации такой. Вон, 2 штучки. Пойдет. Пойдет. Все. Попер. Ну, сам червячок пошел. Ложим на дно, ребята. Ну, естественно, закапываем. Потому что ночью 20 градусов. Зачем нам тут примерзать? Ну, вот так закопаемся. И все. Вот такая, ребята, снасть. Донка. Ну, я вот лещей ловлю. Подлещиков, подъездиков. На лимчик попадается, на червя. Ну, а здесь на хариуза. Ну, вот, ребятки, дела идут потихоньку. Ну, в общем, понятно, здесь самая глубина. Ну, хочу разные глубины посмотреть, потому что непонятно. Ну, опять же, смотрите, видите, здесь и плотва есть, и тот же ёрш, пескарь. Налимчик даже есть, небольшой, но он есть здесь. Соответственно, это же не килок, такая рыбка средняя должна быть, чтобы поднять флажок, сдернуть. Мелкая рыба, она просто объест и флажок не подымет, соответственно, ты не поймешь, клювала, не клювала. Нужно будет смотреть, потом ходить, проверять. Ну, хариус даже небольшой, он, в принципе, мощный, активный, как и елец, и он должен сдернуть флажок. Ну, короче, смотрим. Такое себе
Ну вот лично на большой реке, где я вот рыбачу, вот на леща, как донка такая стационарная, она работает. Тут бурю двойной лед, вода выходила. Видать, сейчас на морозах она промерзла. Кстати, лед сантиметров 50, наверное, под 60 уже здесь. Всякая трава выходит. Трава мурава, полынь крапива, персики слива. Вот, двойной лед закусывает. Ну да, ребят. Вот такой где-то лед. Сантиметров 60. Так, друзья. Донышки я выставил. Остались экранчики. Ну, так покажу. Когда-то я покупал давным-давно ловить себе живца. Ну, как правило, где мелочь клюет, допустим, кто-то все равно приезжает рыбачить. Как бы и местные против, что рядом ставишь экраны, как бы. Мне это понятное дело, что на экраны наловить, как бы, я не вижу смысла. Я давно уже рыбачу только жерлицами. Вон они у меня такие старенькие все, какие-то запутанные. Даже не перебирал, просто вспомнил, что есть еще какие-то. Какой ветерок, ребятки. В общем, вот так проходит шнур, чтобы можно было загнуть его в лунку, засунуть. Ну, экран или там косынки. Косынки просто как треугольник. А здесь почему как экран? Потому что, ну, в виде экрана. Так. Вся вот такая веревка. Это вроде даже магазинский. Есть у нас еще и самодельный мужичок делал когда-то в свое время. И сейчас здесь 22 вроде. Или 25 даже. Где-то было написано, стерлось 25. Все. Глубина должна, ребят, не меньше метра с-подо льда быть. Потому что потом не раскроется он. Вот так мы его сгибаем. И аккуратно в лунку. Раз. Так, ну упал. И вот он пошел раскрываться. Все. Вот я чувствую, что экран раскрылся. Засыпаем. И кидаем вот так. Веточку, конечно, надо ставить, если мало ли вьюга. Вот таким макаром, ребят. Между донок поставлю экранчики. Пускай будут. Но вот так расстановка мне очень понравилась. Меляк, чуть поглубже, меляк. Там, я знаю, свал, бровка вышел. И, получается, вышел в яму. Вот так. Вот тут как раз сама яма. Опять вышел в меляк. Туда в струю. Там потому что течение всегда бьет. И ушел в центре, поставил. Поглядим. Все, ребятки. Поднялся уже на обрыв. Блин, вода так упала здесь и лед. Тяжело спускаться, надо какую-то палку, что ли, потом вырубить. Все. Ямка заряжена, ребята. 10 донок и 4 экранчика. Кажется, 4, я думал 3. Вот такие дырявенькие, плоховатые. Ну ладно, что. Что-то будет, не знаю. Поглядим. Ветерок такой пыхает, и то, что вот на деревьях сыпется потом. Короче, едем на избу, ребят, посмотрим, кто я тут выставился. Может, какие-то проблемы. Печки, если не будет, то до другой избы здесь далеко. Да и снасти здесь. Надо было изначально, наверное, путик топтануть. Ладно, думаю, времени не буду терять. День короткий. Как ни крути. Поедем, ребят.
Поедем мы. Блин, удивляюсь, конечно. Вроде тайга, лес. По лесу едешь. А здесь вот такое поле, край, ребята, и борщевик стоит. Как он сюда попал, хрен поймешь. В одном главном месте здесь. Больше нигде нету. Зараза. И ямка, смотрю, зарастает. Раньше открыто здесь было. Вон кусты уже такие большие стали. Что-то есть, даже солнышко как будто выскочить хочет. Все, поедем, ребят. Делов много. Правда, дрова напилены. Тут еще какие-то дрова, видать, привозили на машине. Костер пилить, делать. Холодно, видать, было. Заберу их тоже. Ну чего ты капризничаешь? Так. Задача минимум, ребята. Отдыхаем. Тут такая тишина, что просто жесть. Да, он кто-то тут, видите, привозил. Пилил тоже, видать, по дороге. Потому что в районе избы дров вообще нету. Есть березы здоровые. Ну, их правильно никто их не заготавливает. Не пилит, не сушит. Соответственно, как-то так. Ну что они тут будут валяться? О, еще одна. Полные сани, ребята, у меня дров. Все, поехали. Фина нагрузил, блин. Так, сейчас как-то тут срежу. Ну все. Ох, красота, ребят, смотрите. Кто-то ходил, я вот все следы волков смотрю. Опасно здесь тоже. На волков нарвешься, блин. Беда будет. Косачей что-то нету. Косачка, да, кто-то блуждал, блин, непонятно. Набрался до избы, ребята. Ну, в принципе, как будто без изменений. Ну, труба стоит, уже радует. Труба стоит, уже радует. Ну, так, как-то все здесь. В прошлом году здесь вот эти выход на предбанник был. Его спилили. Настолько уже с ума сходят люди. Котелки. Ну ладно, что. Здравствуй, изба. Медведя нету там. Изморозь. Изба промерзла. Да. Промерзло все. Ну, в принципе, ребят, ничего нового.
как обычно, собираешь этот мусор, он откуда-то появляется. Сковородок мы их как-то с Ларисой Юрьевной сюда завозили, сковородки зеленые, уже я их не наблюдаю. Ну, нары, изба промерзла, ребят, смотрите, все в изморози полностью. Морозы стояли, из-под земли тепло шло, изба промерзла. Дверь надо было приоткрывать, а не плотно закрывать, тогда такого бы не было. Следопыт, это еще клеенка моя, я когда-то ее оставлял. Ну, короче, ребята, надо убираться, топить печки. Дрова, кстати, есть, на удивление, березняк кто-то тут пилил, даже вон сухие есть. Чага, ребята, нарост березовый, хорошая вещь, чай пить. Зачем они ее сжигают? Ну вот, юшка такая же. Короче, банки, шманки. На Каракате, наверное, сюда заезжают, потому что такая дорога. Короче, надо подметать, ребята, все, убираться, топить печку, потому что надо разогревать избу. Промерзла капитально. Вот. Ну, сначала на чай попьем. Чай хочу попить. В первую очередь, ребята, надо отгородить себя и свои вещи от мышиного помета. Труба, ребят, вся замерзла, печка замерзла. Дым не идет. Дым в избу, блин.
Находиться невозможно. Постучал, не знаю. Сейчас, может, пробьет. Огонь вроде пошел. Да. Но хоть дрова на растопку есть. А так вот, что случись, блин, и этого не будет. Не хочет пробиваться. И лестницы-то нету залезть. Ну, вроде он пошло все дело, но не пробивает. Постучу еще. Ой, ребята. Короче, печка получается не прямоток, а огонь идет так, взад и вперед. Дым залети невозможно. Заходишь, все сразу она. И дрова-то разгорели сухие. Кое-как забежал, там открыл, посмотрел. Там, короче, полностью, ребята, она закоксовалась. А я стучу, снег, думаю, обычно снежок там, ну там заглушка будет, там все равно от жары он быс-быс-быс тает и все. Короче, сейчас чистить буду. Давно здесь никого не было, походу. Жесть. Дрова повыкидывал, блин, потому что невозможно. Уже как сало копченое. Пойду чистить. Дым сюда идет, бля. Блин, как-то трубу надо поднимать. А как ты ее поднимешь? Или залазить внутрь, наверх. Победил, ребята. Заполз, короче. Блин, лестница маленькая, не ухватиться. А балки этой тоже нету. Короче, там птица, ребят, была. Как она там очутилась? Я ее продавил вниз. Там такие скелет уже какой-то, листья. Все. О, попал, блин, а. Зато печку почистил. Залезть никак неудобно. Туда-то. Ну все, живем. Такие дела, ребят. Надо же, ребят, так попасть, а. Печка еще дурная такая, знаете, типа как экономка с прослойкой. Огонь сначала туда идет, потом возвращается и только в трубу. Там все забилось. Я не знаю. Ну, жесть такая здесь была. Я штук 5, наверное. Тоже всякая хрень. О! Вот это я чай попил, ребята. Часа 2, наверное, ковырялся. Не, у меня мысль сразу была пробить. Но я пытался залезть, не могу. Лестница вот такая маленькая, хлюпенькая, вся гнилая. Забраться никак. Изба высокая.
Потом, думаю, туда гляну. А дым идет, залезть не могу. Ну, я имею в виду сюда посмотреть. Кое-как по одной головешке на улицу. Потом что-то там открыл, посмотрел. Забито все. Ну, там был такой проходик небольшой, но думаю, наверное, из-за этого. Потом туда-сюда. Труба цельная, метра 4, наверное, длиной. Один я не могу поднять ее. Разобрать. Похерачило, ребят. Ну, зато почистил печь, короче. Не, ну просто сейчас бы мороз был в минус 30-35. Я же хотел тоже ехать вот сюда, в такую погоду. Я бы тут прикурил, наверное, бля. Ну, видите, говорю, изба проходная. Ничего не предусмотрено. Ни совка нету, ничего. Ни веника. До полов нету, что тут говорить. Ну, также, говорю, лестницы. Надо просто или искрогаситель вот эту шапку делать. Или обычно, как в старину делали, длинную жерть, как вот сейчас, и просто на трубу банку забивали на жерть. Вот так ставили, когда уезжали. И уже все, летом ничего туда не залетело. Птица залетела маленькая, кости, ребята. Листья и, короче, всякая хрень. Ну и плюс сами ошметки от печки уже, от трубы расслаиваются, вот эти ржавчины. Все нападало и закоксовалось. И, видать, еще конденсат. Все это пристыло, примерзло. Это полбеды, сейчас еще избу надо отогревать. Она вся промерзшая. Она сейчас вся плакать будет. Короче, блин. Ладно, что. Пускай растапливается. Пойдем дровами позанимаемся. Да что. Сейчас чай глотну, блин. Я уже думал, все, не знаю, что делать. Думаю, блин, как быть-то, что. Я думаю, полезу. Короче, сделал нормально. О, вот это похерачило.